Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем путешествие по старому Якутску. Продолжаем знакомить вас со старыми зданиями, которым больше 100 лет. Сейчас мы находимся у здания воссозданной соляной лавки. Лавкой раньше называли магазин. Здание было построено в 1826 году и принадлежало купцу Афанасию Мигалкину. Здесь он хранил и продавал соль. Арочные углубления использовались купцом для сушки соли. Отсюда и произошло название «соляная лавка». Со временем лавку использовали под служебные помещения, а потом и под жилье. Дом перенесен сюда из глухого переулка, где стоял напротив соляной лавки. Для того, чтобы сохранить его, были организованы выступления многих историков, старожилов города, доказывающих, что действительно с 1923 по 1928 годы в 2 комнатах этого дома жил и работал Максим Кирович Амосов, которому принадлежит основная заслуга создания автономии в Якутии. Данное здание, построенное в стиле модерн, по праву считалось одним из самых красивых зданий Якутска того времени. Оно было построено в 1908-1909 годах зятем Анны Ивановны Громовой, владелицей крупнейшей торгово-промышленной фирмы в Восточной Сибири, Митрофаном Васильевичем Пихтиным. Сначала здесь располагался Русско-Китайский банк, затем в 1910 году Русско-Азиатский банк. В советское время в здании размещались Госбанк, Сбербанк, Музей музыки и фольклора. В 2005 году здание было восстановлено. При этом использовались старые бревна. Сегодня здесь находится офис банка Алмаз-Эрген-банк, который финансировал реставрацию здания. Каменная одноэтажная церковь с колокольней была построена в 1845 году рядом с уже существовавшим двухэтажным зданием Трехпрестольной Преображенской церкви. Строительство нового каменного здания осуществлялось на средства якутского купца Соловьева и прихожан Якутска. В советский период здесь располагались библиотека, склады и прочее. 19 августа 2001 года во вновь восстановленном храме был отслужен первый молебен. Мы находимся у восстановленного здания женской гимназии, там, где оно раньше стояло.
Решение о строительстве данного здания было принято в 1893 году по попечительским советам про гимназии. Тогда же начался сбор средств на строительство данного здания, так как правительство того времени не финансировало строительство учебных заведений на территории Якутии. Купцы Федот Астраханцев и Петр Кушнарев выделили по 2000 рублей. В 1906 году двухэтажное деревянное здание было построено на каменном фундаменте. Гимназия готовила домашних учительниц начальной школы. При этом педагогический класс был одним из первых в Якутии, который официально готовил учительские кадры для начальных школ. В первые годы советской власти здесь располагалась спортивная школа, затем опытно-показательная школа, средняя школа номер 26, кафедра анатомии медицинского факультета Якутского государственного университета. Весной 2002 года здание полностью сгорело. После восстановления в нем сейчас располагается управление Якутской православной епархией. Торговый дом наследники Кушнарева был основан в 1903 году наследниками Кушнарева, его сыном Петром, дочерью Агриппиной и вдовой Екатериной. Главная контора торгового дома находилась в Якутске, а во всех крупных населенных пунктах Якутской области, а также в Киренске, находились филиалы и торговые точки. Торговый дом производил оптовую, розничную и ярмарочную торговлю мануфактурой, галантерейными, скобяными, бакалейными и другими товарами. В дореволюционные годы торговый оборот фирмы без учета операций по сбыту пушнины составлял 3-4 миллиона рублей в год. Петр Кушнарев за заслуги в строительстве электростанции, здания музея, библиотеки и снабжения края был удостоен звания почетного гражданина Якутска. В советский период в здании находились НКВД, Госбанк, Якутский филиал Академии наук страны. Мы стоим у юрты Степной Думы, которая была организована в 1827 году в Якутии. Степная Дума – это административно-хозяйственная единица, работавшая в Российской империи с 1822 года по 1903 годы. Степная Дума была открыта путем реформ сибирского управления на основе устава об управлении народцев, разработанная государственным деятелем Михаилом Михайловичем Спиранским. Степная Дума функционировала как высший орган ограниченного самоуправления некоторых народов Сибири, в том числе и народа Саха. В 1903 году данный орган самоуправления был реорганизован. Считается, что одной из негласных причин упразднения была, по оценкам некоторых историков, оппозиционность и чрезмерная самостоятельность. Данное здание является реконструкцией. Данное здание было заложено в далеком 1914 году. Тогда был отслужен торжественный молебен и была заложена информационная доска с ликом императора Николая II, который тогда правил, и началом времени постройки данного здания, а также состава строительной комиссии во главе с председателем окружного суда Леонтием Лукашевичем, а также начальником производительных работ инженером Николаем Баумгартеном. Строительные работы вели 16 мастеров-каменщиков, приглашенных из разных городов Сибири. Как свидетельствуют архивные документы, для заготовки материалов на строительство было отпущено 80 тысяч рублей. Ценовые кирпичи
изготовлялись на месте, привозными были лишь фигурные. План здания был разработан инженером-архитектором Климентием Лешевичем. Губернатор Иван Иванович Крафт хотел, чтобы здание украшало город, и поэтому требовал богатого оформления фасада. Он даже отправил фотокопию плана фасада на экспертизу в Академию художеств. Закладка здания состоялась 6 мая 1909 года. За летние месяцы были построены фундамент и первый этаж. К концу строительного сезона весь капитал был израсходован. Поэтому весной 1910 года, перед началом строительных работ, губернатор возобновил сбор средств. Крафту удалось убедить местных коммерсантов обложить сбором по 5 копеек с пуда все ввозимые ими продовольственные товары, кроме белой пшеничной муки. На собранные средства был возведен второй этаж, а за летние месяцы 1911 года проведены отделочные работы, завершившие строительство. По подсчетам, на постройку здания для библиотеки фактически на конец строительства было истрачено около 60 тысяч рублей. 5 октября 1911 года состоялась церемония торжественного открытия здания библиотеки музея. Это здание, которому больше 100 лет. Решение о строительстве данного здания было принято в 1908 году. Как видите, сейчас здесь идут реставрационные работы. Строилось здание с 1909 года, когда была совершена торжественная закладка фундамента здания перед большим стечением народа. Автором проекта был тот же инженер-архитектор Лешевич, он же был руководителем строительства данного здания. Для строительства данного здания городская управа безвозмездно предоставила участок земли на пересечении улиц Правленская и Казарменная. Ныне это улицы Петровского и Орджоникидзе. Архитектор не только проектировал здание, но и проявил себя как хозяйственник, принимал самое активное участие в переработке сметы, подготовке торгов и приемке стройматериалов. С февраля 1909 года он почти ежедневно принимал от многочисленных поставщиков жженую известь по 1000 пудов, десятки тысяч кирпичей, десятки тонн бутового камня, песок, брус, бревна, доски, гвозди, оцинкованные железные листы и краски. Оплата по поставке материала и строительству шла под неусыпным оком губернатора Ивана Ивановича Крафта. Постройка казначейства, кладовой звонкой серебряной монеты, завершилась в 1911 году. Вот и закончилось наше увлекательное путешествие в прошлое Якутска. Вместе с вами мы узнали прошлое старых зданий, которому свыше 100 лет. Мы не говорим «до свидания», мы говорим «до новых встреч, друзья».